многие не определившиеся, есть и даже вот Блок Победа, да, взять, вот электорат Шора. Они же не будут голосовать за Майю Санду. Ну, у них электорат очень такой воспитанный. И их очень много. И если их не допустить, поверьте, они будут голосовать за Блок. И тогда власти придет конец. И, как я и сказал, и представителям ЦИКа, это их последняя возможность одуматься. Потому что для них, если в случае не одуматься, будущее в политике, в ЦИКе закончится навсегда. Потому что мы видим, что они нарушают все правила, все конвенции, идут по беспределу для того, чтобы угодить Майе Санду и власти. Вот что происходит сегодня. Мы живем уже не в демократичной стране, а в диктатуре. И об этом заявляем не только мы внутри страны. Об этом заявляют многие иностранные журналисты, многие журналы с многомиллионными подписчиками, которые заявляют о том, что у нас Майя Санду является маленьким диктатором.